С НТК с ним играл? Это вообще жопа. Ну а я чё, хуже? У меня макрос. Осторожно, граната! Один. Я готова! Медик бегает. Юрка попал на Нифига себе, через стену. Просто снять. По-моему, трупы медик. Слева, Димон, бля. Как ты так инфу даешь поздно? Брони, ай. В смысле поздно, если он подбежал? О, бать. На моем трупе рисуют. Сейчас тут 3 меда отрезаются. Ну все, пиздец отрезал. 10 потом. Идет грех. Медик. Все, нету. На планете сейчас реса будет, грек. Двоих отрезают. Прям за машиной. Прям за машиной. Блять, у меня еще ну, вот тактика ебучая. Они влетают просто как-то неожиданно прям. Ну, как Ладно, мне ты фан. помогает? Че инфу? Можем начинать! Инфу? Двойка. Коля, кинь. Какой брони, да? Саша. Еще на план, Тима, сзади. Первый этаж. Я ранена! Первый этаж. Он наконец-то он бесит Первый этаж меня. минус. Первый этаж, инженер. Инженер первый На этаж. пленте резали, трое на пленте. Нам бы зайти, пока они не отличились. Первый этаж. Баги, блядь, ебаный. Димон, возьми инженера, Димон. Да толку, потому что... Таким слабакам здесь... Бля, заебали. Оружие Медики, заряжено. блин, сука. Ты что сделаешь? Что за говно карта, блядь, поставила? Блядь, это еще вафли, блядь. Осторожно, граната! Дверь наша сторон, что ты. Крыса, блядь. Синий Ну откуда такая инфа? Они втроем выпрыгнули меня стрелять. Втроем, блядь. Трубы. Трубы снайпер. машина. Трубы снайпер. Еще. Еще донжон, сзади. Сзади двое донжон. Слева слайд, судя, пробежал. Слева медик. Он, мазафак. Давай косуни, блядь. Я никогда не могу вот так ну, сразу. На трубах полкреста. А ты у машин плохо стоял. Сука, с этим. Домики. Блять, свои. На трубах резнули же. Граната! Ловите! Поберегись! Зачем Раш? Один, походу, притянулись. Блядь, пидор, а. Их любят в спине крыть, на респе наверху. Плантит в контейнере. Он видит меня. ХП, блин.
Тима, дай ХП. Мне тоже правая кнопка. Пидорас. Кто-нибудь, помогите! Мина. Спину смотрит за ящиком. Убиваш. Меня слева! Внизу, на плент идет штурмовик. Минируйте. Желтый. Конечно. ХП, на рельсе. Уже я убил рандомно. На планту, на машине. 50 вниз. Первый этаж минус. Грек внизу Здесь есть. может. ХП, Дальше. ХП на рельсе. Ребят, ну 2 идти смысла нет вообще. Оружие заряжено! Зачем два медика бегут на 2? Они ебанутые. Этот Димон, блядь, что в той игре бежал, ему говорят на 1, он на 2. Пойдем на 1, зайдем. Да пусть рашит, мы на 1 идем, ты понимаешь или нет? Иди поставь, Слав. Еще один полтора дал. Резко. Димон, резко. Медик заходит, медик заходит, стреляй, Димон. Вафли, он будет промахиваться, а? На рельсах. На респе снайпер. Зашли. Со спины. С нашей спины. Между ангарами. На респе 2, Врача, на респе 2 врача! идет. На пленту. Ну Егора, зачем? А ему. Убивать их. Сюрприз, Как мазафак. он промахнулся, поди, сука, он помнил, сколько я играю? 4 игры. Он ни разу не промахнул. Ну, потому что он в подкат вошел. Не. Че потому что? Потому что Егорка в подкат вошел. О, бля, ну. Закидает. Можем начинать! ХП. Заберите. Осторожно, граната! На рельс закидайте. Зашел опять, но он обходит. Ребят, сзади идут. А зачем сразу бежать? Я прошу, Быстрее! послушайте, а, ну подождите вы прокид, блядь. Димон, не иди на 1, Димон, не иди на 1. Дим, ты слышишь, не иди на 1. Дим, не иди в квадрат, блядь. Буду Да, стоять, постой. минуту, блядь, тут буду. Подкиньте наверх палец. Я тут буду сидеть и здесь. За мной! Идите, двое. Ну, Артем, ну ты-то куда? Сейчас прокинут. Пойдем один. Подтягиваемся, готова. идем вместе. Побереги! Кидаю гранату! Надо плен дымить, они тут. На плен кидайте дым. Ставьте плент. Второй этаж задымите снайпером. Побереги! Граната пошла! Опять, прикинь, попал. Грек, ну убей его. Рисуйте медики. Он вообще не промахивается по мне. Он меня заебал, Меня тварь подстрелили! ебучая. Нужен враг! Он сейчас резать будет у машины нашей, слышишь? Да там видишь, медик стоит. Да иди ты нахуй, как он прыгает? Да, Холли, сзади, Холли! На пленту, на пленту. ХП, Пленту. ХП, дай. Откуда граната вообще? Что такое происходит, не пойму. Наша респа. Тима, надо отрезать. Рельсы медик резает. Ну скажите инфу, зашел, двое с респы. Тима, Контейнер ну... залазит, инженер. Контейнер, инженер. Откуда они тут? Рез, Тим, Все медик. хорошо. Верхний респа. Так же, ребят, давай подождем.
Также палец дайте. Граната! На однерке там встречает. Дымим однерку еще. Граната! Граната! Побереги! Кидаю! Граната пошла! Граната! Кидаю на два пойдем? гранату! Наверное. Пойдем два. Я Давай готова два. к бою! Пойдем, с краешку надо поставить мину. Не идите Бомбу. в квадрат. Брони, Квадрат. Диман. Ребят, я ставлю, Приступим. захожу. Вот квадрат спрыгнул Ставлю. один, ребят. Вэн. Да это бред, рез. ХП, брони. Снайпер у ящика. Он Время тянем. Да, ёпта. Откроет эту киску. В квадрате резать будет. В квадрате резает. В Первый квадрате. так медик. ХП, Дима. Первый так медик. Забрали. В квадрате идет в жопу, в жопу, ты Джон, в жопу! Жопу, Димон. нет. Проклятие! Меня задело! Гадина! Нужна Просто Эта киска всегда в жопу убивает. Он меня Ребята, бесит. слушайте. Сейчас будут они по-любому уже ждать на двойке больше. Да если даже на один будет встречать, там человека 2 максимум. Второй этаж Может они будут задымить один и забирать. пойдем на один, давай так. Все Сейчас в прокидывай, порядке! подождем. Начинаем! Ну, Егор, потом- Можем ну ты начинать. чё? Я в этот в контейнер Зацепил тебя сразу. или нет? Нет. Они с двойки кидают на единицу прокид. Гранаты летят. Граната Резайте, пошла! Кидаю гранату! резайте. Все готово! В смысле, как со второго Так, этажа? ну вот здесь, блядь, взорвалась. Вот здесь. Смотрите за раш. Чё, Егорка? Приступим! Лох. Чё? Зайдем. Пойдем заходить. В ХП. Смотри, опять у меня Сюда попал. эти 2 Чего метра вы взяли, ждёте? пробежали. Он пидор не промахивается по мне, тварины ебучие. Ну вот смотрите, радар, ну опять я один зашел. Ну убейте его. Он убежал. Сюда! Резай. Убил я его. Хорош, Димон. Резай. Зацепила! Минус Нужен два у них, врач! Проклятие! Меня задело! Наш раунд. Должен быть. Второй этаж. Сейчас я помогу тебе. Мне уже лучше. На контейнере, не на контейнере. Самцы. Ты бейся, теперь хорошо сыграл. Славка, Всё Глеб, готово. Тащера, Егорка. Мы А так баланс. 4 на 8 сыграл, блядь. Давай сейчас фабрику. Михалка себя настроение поднялось. Да и когда вы это делаете, ну просто ну раздражает, когда в ту первую игру говоришь, блядь, на один, блядь, Димон бежит в квадрате, сливается, кричит как.